Я скажу со своей стороны, у нас где-то схожие взгляды с Виктором Васильевичем. Действительно, нужно сказать, что фракция БПП очень большая и неоднородная. И так получилось, знаете, можно условно ее разделить на два крыла. Одни люди, которые хотят заниматься действительно бизнесом, другие люди, которые хотят заниматься политикой. И так получается, что в последнее время действительно фракция себя позиционно, она опустошила. У фракции нет позиции в отношении чего-то. Вот правильно говорил Виктор Васильевич в почему фракция не высказывается в отношении того же генерального прокурора? Да, она довольна работой генерального прокурора или недовольна? Дальше. У нас уже истекло полномочия членов ЦВК давным-давно. Гройсман открыто говорит на брифинге о том, что я жду предложений от блока Петра Порошенко и от Народного фронта, чтобы подать их в администрацию президента членов ЦВК. Мы не обговариваем их совершенно. Какая ситуация и, по наглядовым радам банки? И по наглядовым радам. Мы совершенно не обговариваем позицию бюджета. Вы знаете о том, что правительство должно подать 15 сентября бюджет. Не сентября. Под... Сентября. По закону сентября должно а, подвести да, они подали забрали его на доработку и мы не знаем вообще что там будет и вполне возможно будет повторение того что было в прошлом году когда правительство внесет там нам под новый год 27 декабря Я бюджет не и не скажет голосуйте. дальше нам непонятна вообще ситуация по правительству какова будет структура правительства то есть мы эти позиции должны генерировать как фракция должны выносить на коалицию должны принимать решения а этого нет и вот Виктор Васильевич говорил о группе, и вот эта группа, там абсолютно разные депутаты, это абсолютное вранье, что там есть какая-то рука Коломойского, там люди совершенно далеки от Коломойского. Да там уже. и, и я, Мустафа, можно, я, можно я, я, буквально секунду, <coughs> Мустафа Наем, который воевал с Коломойским, Наталья Новак, ну завтра у нас будет брифинг, в принципе, все желающие, их больше уже 15, покажут свои, условно говоря, лица. Я думаю, даже если... И нас... что это будет? Это будет... это будет такая себе группа внутри фракции. Группа внутри фракции, которая будет постоянно поднимать, скажем так, позиции во фракции. Да? То есть как это было раньше, я где-то приоткрою карты, это было всегда так. Заседает фракция, по какому-то вопросу поднимая, например, я руку, или Виктор Васильевич часто, или Наталья Новок, ну или вот там Сергей Лещенко. И озвучивает какой-то свой вопрос. И это на самом деле на фракции звучит где-то глупо, знаете, ну как бы нас воспринимали все время как такое себе каких-то очепенцев которые постоянно э, поднимают руки, озвучивают проблемные вопросы. Но они в меньшинстве, за ними реально нет силы. Сейчас это будет совершенно по-другому. Сейчас мы будем выходить, да, эта группа будет горизонтальная, там не будет явного руководителя, заместителей, но будем выходить и говорить что позиция нашей группы во фракции такая, мы требуем вот сейчас поставить вопрос на голосование в отношении членов ЦВК, или мы хотим? То есть вы хотите перевоспитать блок Петра Порошенко? Ска скажем так. Ну, <связываем>